Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Слава России. А почему Салам алейкум и Слава России, как это у тебя сочетается? Как нация объединена, Азербайджан, Чечня. Ну, Чечня в данный момент. Ты чеченец. Слава России. Ты чеченец. Разница не имеет значения. чеченец. Нет, -то мне нация. интересно, этнический ты кто? Я, я верю, не имеет. Но Этнический ты кто? Дагестанец. Дагестанец. Считаю, что... Наполовину, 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 наполовину. Короче, я в детдоме, мне мать сказала, что у меня отец в короче. Ага. Вот. Мама, мама тебя в детдом отдала, да? Я тебе сочувствую, Ее, Ну, я не жалею вообще, я только рад, что я в детдоме Что, плохая мама была, да? Знаешь, я за мать ничего не могу сказать. Хорошо. А мне жизнь подарила, и этого она, мне хватает. Она жизнь подарила. Мир а? подарила мне тебе. М -м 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 -м. Слушай меня, а как вот ты живя в Дагестане, отнесся бы к созданию армии Дагестана. Почему нет такой армии? Вот Дагестан есть, а армии нет. Почему-то у меня есть армия. Нет. Есть. Нет. Нет. А, наверное, молчик, нет, нет, нет. Вот Я в Армении армия. Вот, вот в Армении армия есть. В Азербайджане армия есть, в Грузии есть, армия, в Дагестане это нет, армия. в Чечне нет. Так это армия России. Армия Дагестан это не, не страна. Это ничего. Нет, Дагестан это не государство. Это... Дагестан это как раз страна, но вот не, денег, государство. не государство. И, нет, ты не понимаешь, Россия, Россия. Ты не понимаешь ä, термина, который употребляешь. Я не, не путаю нации, вот эти нации типа Я не путаю нации. Я говорю, что Дагестан это... Та... это страна, не государство, но страна. Это, это страна. не страна. Это страна. Не страна. страна это место, это где России. живут люди. Нет, это Россия. Это Россия, это Россия. Россия это государство, а вот Дагестан это страна. Она хочет страну. Залей. Государство входит в государство. Страна Дагестан входит в государство Российская Федерация. Это, это правильно, это так. А скажи мне, почему в Дагестане есть армия, которая уничтожала народ Дагестана, а армии Дагестана нет. Это ты имеешь Вот смотри, был такой выдающийся деятель народов Кавказа, как имам Шамиль. Который вел национально освободительную mm -hmm. войну на территории Кавказа против российских царей, против порабощения. Но народом Кавказа я не, вчера, слушай, я не понимаю, я не понимаю, о чем ты говоришь. А -а -а. Сразу говорю, извини, mm -hmm. пожалуйста меня, я не понимаю, о чем ты говоришь. А ты точно дагестанец? Да. Как-то ты мне напоминаешь просто... Я ты буду, мне напоминаешь я просто... России, я чуть -чуть. Ты мне напоминаешь просто нашего Ваньку какого-нибудь где-нибудь из Алтайского края по уровню интеллекта и по всему Нет. остальному. Иди, пожалуйста, но мне плевать, кого я тебе напоминаю, вообще глубоко наплевать. Да, я понимаю, понимаю, понимаю. Я понимаю, что тебе плевать. Я же не навязываю тебе свое мнение. Я же с тобой просто беседу. Да, пофиг тебе, говорю. Да, мы с тобой просто разговариваем. А как ты считаешь? Вот э, когда президент нашей страны заявил, что э, украинцев не существует, что украинцы русские, это э, не разные народы, а один народ. А я-то вот украинец, народ? а я-то вот, а, вот, а вот не русский, я вот украинец. Что же мне делать-то? Я Володю я поддерживаю полностью. Он мужик. Я Такой, который, который я его я тоже. Не то, что. Я бы его тоже, я бы его тоже, касатик, поддержал бы, с удовольствием бы поддержал, вот, на шибаните, вот, там, где стульчик стоит, я бы поддержал, пока петлю кат будет завязывать. Нет, мне вообще не слушать, я вообще похуй на мое мнение. Нет, я так, слушаю, я, скажу, я слушаю, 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 слушаю ну чего буду, ты делаешь, да. я слушаю тебя. Этот человек, короче, я тебе говорю, это человек, который, блядь, думает, знаешь, не моментом, а на будущее думает, mm -hmm, mm -hmm. он понимает, что он нас с тобой оставит, все четко делает. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Вот, Володя Путин, я горжусь им, то что я рад, то, что у нас такой президент, то что он именно мужик, понимаешь? Никогда там как в этом в НАТО блядь с невидимкой здоровается, а просто мужик, который нормальный, реальный мужик. А это наш а Второе лицо Все. нашего государства. Кто у нас второе лицо государства? Я не понял, Матвили, Ну, у, не у нас первое лицо государства. Пер, первое лицо государства у нас президент Путин. Перлигос. Первое лицо государства. Медведи. А второе лицо государства. То... Не, не Шойгу, раздаётся. не Шойгу. Ну, байерархии, ну как ты не знаешь? Медведев. Как? Нет, не Медведев. Нина Матвиенко. она Нет. тоже мужик. Матвиенко, а, блядь, ну это, блядь. Ну, это второе медведев. лицо государства. Ты думаешь, что у нас, блядь, надо Я не душ. думаю, я, я знаю. Второе лицо нашего государства Ой, это ты. Нина Матвиенко. Она мужик? Я не знал, я не знал. Вот представляешь, первое лицо нашего государства, которое крутой и невероятный мужик, взял во вторые лица государства, человека, у которого прозвище Валька Стакан. Ой, не Нина, а как Валентина Матвиенко. Я перепутал. Господи, дебил. Старый уже забыл. Валентина Матвиенко. Валька Стакан. Угу. Что же он мужика-то себе не взял? А Во вторые лица. Я понял, ты, ты, укра... А, да ты украинец, да. Ну, а я этнический не украинец, но я гражданин России. Ну, так же бывает. Конечно, нет, я в русском номере. просто не имею. У меня вообще похуй крепкая нация. Что-то Нина и назвал. Валентина она Матвиенко. И представляешь, она имеет украинскую фамилию. Как оно так? И родилась в городе Шостка, в Сумской области. Молодец. Так он сразу, вот, это тот человек, ты крутым, вот этот человек, которого ты считаешь Смотри, крутым, вот этот человек, которого ты считаешь крутым и Володец, продвинутым... Володец, я Подожди, уважаю. ну, ну теперь ты меня не хочешь дослушать, я же тебя дослушал. Вот этот человек, которого ты называешь крутым, продвинутым стратегом, который думает на 50 шагов вперед, почему-то взял в руководство вторым лицом нашего государства человека с прозвищем Стакан, а еще и предательницу из Украины. Я тебе скажу, вот Нет. мой ответ, типа, а ты человек, который знает, что он делает. Мне все этого хватает. Знают, все знают, что делают. Я, я ему доверяю. Своей, я своей жизни ему доверяю. Своей жизнь я ему доверяю. Володе Путину я доверяю свою жизнь. Все. Ну, Пускай это, это дело твое. Ходит, это, это дело твое. Но доверяя жизнь э, Володе Путину, ты эту жизнь доверяешь и Валентине Матвиенко. Одно, однозначно. Нет, да, я... но никак без да, этого. Чем, понимаете, нет, никак нет, смотрю, без смотрю, этого. Как, темы, вот, Когда она станет президентом, будет другой уже, другой диалог, типа, будет у же другой диалог, типа другое общение. Но она по-любому никогда не станет в жизни президентом. Так у нас никто, никогда, кроме Путина, я, президентом, но... не станет. Ну что ты? Что ты? любезные? Я ты, понимаешь, голова на путях, правильно? А, может ты, ты ко... Подожди, а ты? может, ты ко мне? Я по-своему соображаю. Я понимаешь, согласен. Может, я с тобой не согласен. -то а может, ты ко мне? Сейчас я тебе. Ну, я работаю в Белгородском городском военкомате. Я работаю заместителем городского военкома, юристом э -э территориального округа. Э военкома, военкомата. Э -э может, ты ко мне? Раз ты готов жизнь за Путина отдать. Давайте формулярчик сразу да я вот, У меня У меня отпуск. Я что могу У меня отпуск. Ты что, я отдыхаю. Я ССВ, мне отпуск дали на маски и праздники. Я отдыхаю. Понял, понял. А на каком направлении служил? Может, мы тебе медаль вручим? Не заслужил пока еще. Почему нет? Надо какой мне какой-то медаль. Я не помню, какой мне должен дать. За отвагу мне должны иметь. За, отв... за отвагу, правильно. Я Но этот, не процесс... Дадут, я дадут, этот дадут, процесс я не знаю. Я этот... Мой начальник говорит то, что типа дал. А кто вот. твой начальник? Ты я я же могу с ним связаться. Ой, Подожди. Я же могу связаться с твоим начальником. Я там не буду говорить. Ну, фамилию, ты скажи, ты? Скажи. Не, фамилию скажи, имя скажи. Нет, да, я фамилию скажу. Не имею права. По я договору не имею права. А ты в каком звании? Окей, окей, окей. А ты в каком звании? Не имею права сказать, не имею права, не то... имеешь права сказать. Вообще Если ты военнослужащий нравится, вооруженных сил Российской Федерации, действующий кадровой армии, находящейся на СВО, а не в тылу, то, -то ты в чат-рулетку не имеешь права выходить. Если ты сейчас не будешь со мной разговаривать откровенно, то я включу запись, и завтра у твоего командования будет эта видеозапись. Я, по, по, и ты, да, вместо того, чтобы пожалуйста, получить пожалуйста, медальку пожалуйста, за отвагу, получишь два года дисбата. Два года дисбата переведутся на части Украины в прошлых действиях. Да нет, безусловно, Включай, безусловно, но медальку ты не получишь. Включай, если... я уже включил, мне... я... я же не спрашиваю у тебя разрешения, я уже включил. Знаешь, Забы? насколько мне плевать? Я Потому уже включил. я, блядь, сейчас, блядь, я понимаю, я поеду обратно, но мне, насколько плевать вообще, можешь включать, что хочешь. Как тебя зовут, говорю, Орел? Орел, меня Орлом. А не, ну Орлом я тебя называю, ну позывной-то у, у, у тебя хоть какой-то есть? Ну, позвон есть, но не могу сказать. Ты и не можешь сказать. Вообще ничего не могу сказать. А зачем ты сюда вышел?